Так, еще раз. Значит, перевернули лодку. Видимых повреждений нету. Видимых повреждений нету. Лодка целая. Ну, первый выход сегодня на воду. Вот, значит, вода забирается вот через эти дырочки. Вот дырочка, вот дырочка и вот дырочка. И вот дырочка. Поступает по вот этому каналу сюда в полость. Она тут не проклеена. И поднимается, выдавливает ее там. Значит, больше неоткуда. Ну и то же самое здесь происходит с лодкой. Вот такая у вас лодка, товарищи из Гидрачи. Первый выход, такой косяк.